Дома для всей семьи Lucky Me. Кто это тут спит весь в пауках? Вот такая ведьма. Котик будет помогать. Такая у меня ведьмочка красивая. В пауках. Раньше люди наряжались в шкуры животных, да, чтобы отпугивать нечистую силу. Злых духов, да. Вот и мы нарядились в ведьмочку и будем печь печеньки, но не обычные. А какие печеньки? Злые пальчики, грязные. Грязные пальчики, ведьмины пальчики. Печенье будем печь? Масло софийка, Да. яйцо, сахар, мука, орехи. Миндаль нам нужен для ногтей. Будем ногти делать из миндаля. Щепотка соли, горький шоколад. А масло у нас, да, непростое. Мы нашли масло Софийка. Да, София будет готовить печенье с маслом Софийка. Ведьма София Анатольевна будет отрезать кусочек масла. Нам нужно 150 грамм. В описании под видео мы обязательно опубликуем рецепт, чтобы вы могли приготовить такое же печенье. Ведьмочка тут пристроилась. У ведьмочки аллергия на молоко. И поэтому она начинает подтыривать масло. Кто тут у меня масло подтыривает? Давай отрезаем кусочек. Нам нужно 150 грамм. В упаковке 180. Ну, наверное, лишнее как раз ты съела. Добавляем маслица. Lucky Me. Повыше, чтобы вкусно было. Кто-то у нас тут подъедает. Добавляй яичко. Еще щепотку соли. Где наша щепотка соли? Добавляем все в муку. Сыпучие ингредиенты и перемешиваем. А шоколад у нас для декора, для грязных ногтей. Мука отправилась у нас превращаться в печеньки, в тесто. Тут, смотри, Максим, ведьмочка у нас появилась. Завелись ведьмы в доме. Одна ведьма София, вторая не я. Да, там печеньки готовы. Второй ведьма не хочет шляпу примерять. Замешиваем тесто. Готово. Давай в пакетик, в холодильник на 2 часа. А наше тесто в холодильнике мы... Комментарий вообще даже мне она понравилась. Вот это да. Хотите, я покажу, что она делает? Хотим. А ведьма отобрала у Максима машинку. Она может Ведьма. уже вперед назад, это понятно есть? Как проводит время нечистая сила, когда тесто в холодильнике? Домино. Ведьма развлекается. Lucky Me. А мы уже крутим пальчики. Делаем фаланги, складочки на пальчиках, складочки. Складываем наши пальчики на противень. И ногти делать будем грязные. Это же ведьма у нас, правда? Так, мы растопили на водяной бане шоколад горький.
Давай. Не только грязные ногти, а еще даже целые грязные руки. Прям класс. Ну что, ведьминые пальчики отправляются в духовку. Ну что, отправляем наши пальчики в духовку. Скоро будет красота. И София мы повезем с собой к бабушке. Наши пальчики будем всех пугать и угощать. Конечно, пальчики у нас получились жирненькие. Всем пока-пока, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. До новых встреч на канале очень. Не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее новое интересное видео. Круто! А что мы сегодня с тобой делали? Пальчик. Ведьмины пальчики! Какие фу-фу-фу! Как вам пальцы? Орех невкусный. А сам палец? Вкусно. Ты говори, ногти невкусные, не жуются. Не грызи ногти. Ну как вам печенье? Вкусное? Какое печенье? Это же ведьмины пальчики. Ведьма толстоватая была, да? Крупные пальцы у ведьмы, да, получились? Ням-ням-ням. Ням-ням-ням, говорит Максим, не даю тебе сахарное печенье. Ням-ням-ням. Она вас угощает печеньем. Мила, бери. Угощайся. Смотри, фу, она говорит, это ведьмины пальчики, ты не хочешь ведьмины пальчики? Вот тесто очень вкусное. Бери. Давидуш, как тебе ведьмины пальчики? Может, это пальчики такие? А мне можно пальчик один? Я с ногтей начну. Иди сюда, иди сюда. Канал для всей семьи Lucky Me.